Здравствуйте, дорогие зрители! Делюсь радостью, хорошим настроением. Первый снег, какова его дорога? С небушка на землюшку, такова природа. Он степенно полежит и водичкой убежит. Нас порадует немножко своей беленькой одежкой. Вот такая красота у нас выпала и радует нас первым снегом. Вот так все занесло, все бело, дуйки такие красивые. А мне нужно прочистить вот эту дорожку вон к тому домику, там у меня куры. Вечером я почистила, но все равно все занесло. Тут вот моя кошка погуляла. Вот такие прелести сельской жизни, загородной жизни. Берешь лопату и идешь чистить. Вот такой инструмент. Бери больше, кидай дальше. Занятие веселое. Это зарядка утренняя. Вот так приходится откапываться. Все заносится потихонечку. Такие вот шапочки. Это розы у меня там спрятаны. А здесь вот не успела убрать очиток. Ну, пусть остается. Напоминает лето. Словом, пейзаж зимний. Начинается вот чистка. Калитка завалена была. Одним словом, прелести загородной жизни. Называется отдых. То на земле пашешь все лето. А если снежная зима, то каждый день чистишь снег. Кошка тут бегала на дерево. Наверное, птички там летали. Любит она за ними погоняться. Хулиганка такая. Ну, вот так вот. У кого зимы нет, говорят, растает. Жалко, конечно. Посмотрите, полюбуйтесь. Говорят, не очень будет. Морозная зима. Посмотрим. Прошлый год за всю зиму, наверное, столько вот снега-то и было. А в этом году уже сразу такой первый раз. И вот, пожалуйста, результат. Навалил. Вот. Ну, ладненько. Виноград синий я в этом году укрывать не стала. Замерзнет, я его уберу. Нехороший он. Красивый, а плодов что-то маловато. Все красиво, все чистенько, беленько. Ой, да чего люблю я, когда вот так вот все чистенько. Хорошо, когда зима снежная, безветренная и не очень сильный мороз. Желаю всем хорошей зимы. Будем ждать весну с хорошими результатами. Пока-пока. Всем добра, радости и позитивных ожиданий в нашей тяжелой сложившейся жизненной обстановке.